Всем утречка, друзья. Немножко проебались с съемкой на утречка. Вот уже на улице светло. Мы, блядь, стали Бля. что-то я забыл, конечно, записать. Бля. Одна из недавних новостей. Я теперь живу с вот этим вот человеком. Я ему в рот даю каждый вечер. Короче, вот так вот, друзья. Мы переехали. Точнее, что я переехал. Вот мое новое местечко. Кто переехал? Переселили тебя, блядь. Переехал я. Переселили нахуй. Насильно. Никто, не переезжал, блядь. Короче, вот такие дела. Засунули меня к тебе, суки. Все, вот, блядь, уже. На лету сейчас ты взял. будем. буду. Все, ебался нахуй, блядь, ты, Сука, тварь, блядь. Фу, бля Какая же гадость на улице Теперь с последних новостей Последние новости охуевшие по поводу того, что мы проехали У нас произошла такая проблемная ситуация, что наша коммента решила сделать так называемый рейд нахуй по всем хатам. И больше всего пострадал вообще из них. Вот это вот человек. Не, я бы не сказал, что я больше всего пострадал. Ну, типа то, что -то сделали мне, это похуй вообще. Я же там не сплю уже. Правильно? Правильно. Постельное это тоже, ну его не знаю Ну расскажи, расскажи. Короче, это то. <с>... Просто Вот я бы что вот мог бы, если бы вот я мог. Я бы просто все это, все всю эту семью, блядь. Короче, какой прикол У меня стоял мусор. А у меня был один пакет завязанный с мусором. И стояла мусорка моя с мусором. И то считай не полная. Это же что она сделала? Она, короче, а чтобы узнать, что она сделала, переходите в телеграм-канал Дениса, QR-кодик будет на экране и обязательно подписывайтесь. Також там есть часы на моей истории, чему меня переселили. Много где хороший, но в общежитии есть уебищное санузло, которое в состоянии, типа, вот будет фотка по-любому. Вот. Закинем фоточку, покажем. Ну да, вот. Это санузел. Вот, санузел. Отправляемся в университет. Уставший, охуевший. Сейчас идем к Вовке, к бандиту. Еда вот это какая. Погода не летняя. А, -а, что мы все время как раз еду? Погнали в кафе. ебанулся. Ты платишь? Пошли. Вот так вот. Вот так вот. На пару сходили, спасибо, кофе. Снимай жопу, жопу. И Вовка. Ну мудонь, я хотел прикольный переход сделать. Никий <соединяющие> переход? Ну типа, что не все разорвать, нахуй. <соединяющие> Ебать переход, ну ты ебать и колдун. Ладно, <соединяющие> ладно. Красивая музыка у просто сахар, супер. Буду любезен. Большое да, вам вот спасибо. Селин. По-моему, вы перебачиваете. Нихуя, правда? Ах, Ну, как знает <music> Все, из кафе вышло. Что вы скажете? Кофейка попили, заебата вообще. Да. Чтобы оно не помирало. Эй, легенда. Здорово. Да. Да. Как дела? Нормально. Как студентская жизнь? А да, может быть. Может быть, а может и не быть. Да У меня еще на работу не Обоссался. Хуй старый зашел, да сын, блядь, и дверь не закрыл ему дать. Потому что у него нечего прятать. О, ну, блядь. Мама. Тут такая вся, что дольчика пана. Тут такая вся. На сердце ранее. Руководки на столе. глаза. Такие чистые. Это не оба. Такая сила, притяжения. Это же не мой. Поставь это а камеру. А ты что, они не мычишь? Так расскажи, что там было такое? Будем проверять, сможет ли Даня за 20 секунд сожрать барни. Раз, Раз, два, три. Не, просто просто пасть не мог открыть. Здесь. Мы уже уходим в спа. Даня буде йти так. на роботу. Так. Да, Даня? Ага. Футаж з тим, як ми розходимося, загубив, але відео далі продовжується. Ну що, ребята, я вже в гуртожитку, Зробив свій пахавати, чай. Зараз буду потрошку збиратися на роботу. Ось такий у нас від гуртожитку. Також зараз проведемо невеличкий рунтур по кімнаті новій. Що... <вух> ну от проводив рум-турчик. Тут у нас входна дверь, ми сюди вот заходимо. Тут у нас мусорник, блять, бардак, холодильник, тут вся остальная херня, тут швабра, такого плана. Вот тут кровать Денчика, його всякий мактрахер, його аниме Вот тут, аше. тут мій шкафчик. Моя кровать. Це вещі, що я буду їх одевати на роботу. Це моя полочка. Ось тут моє робоче місто. Тут хавка, чай. Тут моє робоче місто, де я тепер стрімлю. Тут у мене вебка. Тут така дефолт-гарнітура, мікрофон, ноутбук, Коротше, все. так, от Тут кровать мого сусіда, вже третє, виходить, той, що у нас зустрічався в відеосах раніше, тепер я живу з ним. Ось така херня. От його стол, він тоже буде починати стрімити, тому на його канал я теж оставлю ссылку в описании. Дефолтне, на хорошему містечко. Вот його мусорник, його всі принадлежності, типу шкафу. Так що отак, от так. вже зустрінемося після того як я похаваю і соберусь на роботу. Все. Пизду на роботу, бляску. Погода вообще говно. ще хуже стало. блядь. До сих пор буду в продачу до цього. блядь. Это пиздец на самом деле. Слава богу, работаю я в Примихе, не так же покажу. Торговый центр, с я работаю. Короче, такая. Так что, может, побачимся уже в раздевании. Все, бля, я на работе нахуй. И тут у а меня мой любименький денчик. Да, ну скажи хоть что нибудь блядь. Нормально. Нарою. Ти що, все, буду, блядь. Сдівайся, нахуй, і все, і по місці попизду нахуй працювати. Ні. І немає бажання. Все, вдівся, блядь. Переодівся, вигіджу тепер, мов довбойов. Денчик, ну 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 може щось скажи. Ну, робота. Як то в тебе справиться? Але хуйово. Та що все, блядь, будемо працювати на йобаний сир. Це такі включення з роботи будь, Покажу кажу зараз розгружаю рун з водою. Така, наприклад, робота відбувається, то тобто, я виставляю тут товар з цього от ролика. Ну і заробляю на цьому кошті. Зараз йду на обід. Ось собі бісквіт, батарейка енергетик, такі вкусні штучки. І будемо йти кушати. Короче, все, зміна закінчилась у нас. Ми пиздуємо до хати. Ось. Вот. Зараз ми отак делаем. Вихід. І все, пиздуємо до на хатини. Короче, вже, вже блядь, пизду до метро, але вже біля метро. Денчик, ваші слова. Я втомився. Денчик втомився. Все, от ми вже на лівобережжі. Так що все. Все, ми вже в гуртожитку, ми сидимо чилим. Зараз будемо дивитися охі і пукарачі, ждемо Даня прийде. А от уже і даночка припизяри з роботи. Заебался. Пришел я... на перди, воняя, блядь. Я сейчас еще обувь сниму, кстати. Нет, пришел нахуй, да боё, блядь. Ты ж пиздец. А сука, ДУХ! Иди нахуй. Я Иди нахуй. Я тебя сейчас сажу, блядь. Я... Три. Нет. Два, Нет. Один. Нет. Денчик, опять не Я второй снимаю, да? Я снимаю, да. Блядь. Снимаешь? Короче. А? Завтра выходные у меня, блядь. Что у тебя? Выходные. И что ты будешь делать? Учиться, блядь. Долги я зарабатываю, получу меня. Что мне еще делать, я? я тоже Короче, нахер. все, ребята, подписывайтесь, ставьте лайки, подписывайтесь на телеграм-канал. Да, а не ну... напердел, а пи***. Воняет, пи***, полотенце, б***. на пердійно це Короче, все, ребята, удачі нахуй. Все, студент лягає спати. І на останок хочу щиро подякувати всім, хто підтримує мене донатами. Ваші внески це не просто гроші, це мотивація рухатися далі. Знімати частіше і робити контент якіснішим. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку.